Каминокомплект Mantova станет изюминкой любого помещения. Лаконичный дизайн модели идеально впишется в интерьер классического стиля или стиля хай-тек. Благодаря наличию вариантов с панелями белого и черного цвета можно подобрать модель для комнаты, оформленной как в светлых, так и темных тонах. Имитация горения создает атмосферу домашнего уюта и станет источником слабого свечения, что по достоинству оценят романтики в душе. Предусмотрены 4 режима яркости имитации горения. Кроме того, такую симуляцию пламени можно включать отдельно от обогрева. Мощность камина 2 кВт, предусмотрены 2 режима обогрева, 50% мощности 1 кВт и работа на полную мощность, что позволяет обогреть помещение площадью до 20 метров квадратных. Включение камина, мощность обогрева и яркость имитации горения можно производить как с панели управления, эстетично скрытой от глаз, так и пользуясь пультом дистанционного управления. Так что не придется вставать с любимого кресла или кровати. Выбирайте уют и комфорт, покупайте этот товар на 27UA, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Пока!